Всем привет! Вот гуляем мы после Макдональдса, все еще снимаем видео для вас. Вот такой магазин сувениров, подарков для туристов. Можно себе на память купить какой-то номер. Всякие браслеты, бусики. все очень много-много интересного, все прямо заходишь, все такое яркое хочется, все посмотреть. Такие вот сувениры, до Флорида, Флорида, такие вот бутылки для потребления, пепельницы различные. Стоит? Вот двести долларов. Здесь всякие вот звоночки на ресепшн. Стоят они уже чуть-чуть подороже. Брелочки. Ну, вообще интересный магазин, чисто случайно мы сюда зашли. Очень все яркое, прям вот ты смотришь, глаза разбегаются, для деток очень много всяких вещей. Всякие сумки интересные. Очки очень дешевые по 5 долларов, по 6. всякие различные какие-то платья. Вверху. Везде Флорида, Флорида. Это вот, скажем так, находится на одной из самых посещаемых улиц туристами. много всего интересного очень интересные различные сумки для девушек стоит кстати не очень дорого 12 долларов 12 14 13 Выбор, конечно, есть, можно подобрать, так как девушки ходят, выбирают по несколько часов всегда все, то вот здесь, в принципе, выбор сумок я не знаю, у кого яркая одежда, то ярко одевается, то, в принципе, есть огромнейший выбор. В рюкзаке. С мультяшками. Дора. Спайдермен. Микки Мау. Это все для деток. Просто супер. приятно в магазин, играть музыка. Здесь вот в Орландо, что вот интересно, никогда нет нигде, очереди, я бы сказал. Все время как-то все на одном дыхании. Так, все. Какая-то легкость. Заходишь, никто... Нет вот этой толпы. Кетки по 10 долларов. Панамы по, по 12 долларов. Ну, сумок здесь просто, конечно, прям. Всякие различные шляпы. Шляпа. Шляпа по 10 долларов. 12 долларов. Ну, если смотреть, вот магазин вроде бы как для туристов, я бы не сказал, что дорого. Не очень дорогой магазин по, по ценам для Америки, конечно, вообще. Все блестит, все сияет. Вообще, конечно, прикольно. О, вот кто не может себе подобрать кепку, я думаю, что вот здесь можно ее подобрать. вообще шляп море просто ремни по 10 баксов а 2 за 10 то есть по 5 получается вообще шорты шорты по 20 долларов ну, обычно я шорты покупал за сколько за 12 на миллион или вроде бы 12 или 15 долларов вот различные ремни по ремень получается 5 долларов а or, если один покупаешь то 599 2-10 шляпы, конечно, тоже прикольно 13 долларов всего лишь. Кто любитель таких шляп для девушек вот море всего на самом деле здесь они необходимы, потому что здесь такой такое солнце. Просто когда ты идешь. Вот у меня был один день, когда мне пришлось провести много времени на солнце. Скажу так, что Хотя мой организм привык к высокой температуре, так как у меня моя специализация по работе заставляла всегда находиться на этой температуре. Ну, скажем так, что чувство обморка чувствовалось. То есть я чувствовал, что еще полчаса я мог потерять сознание. Ну, это вот отдел для непьющих за 3.99. <laughs> <laughs> Имя моего напарника. Долгос. <laughs> всякие магнитики за 3 магнита 5 долларов всего лишь.